Привет, сегодня у нас большой котик. Вот такой вот. Ну нафиг. У меня новый антистресс. Все про него знают. Все. Тебя я не буду снимать. Ай! Иди нафиг. Да я... Собака. Это Мира наш. Мира, поздоровайся с ребятками. Ау. Она только мяч хочет. Дай мне прийти кошара. Кошара. Дай. Мира, бежи. Кот. Еще один кот. Зараза. Мира, бежи. Кот. Кот. Это ты кот. Да тихо, Ваня. Ой, кот. Тихо. Больно. Ты грязный, капец. Вот такой вот. Все, хватит, Ваня. Да хватит. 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 Ты же хороший котик. Хорошенький, ну ты мой красавец. Лови. Кто быстрее, Мила или кот? Мой мячик. Это кот. Табурет. Чё? Это он? Кот.